На БТБ продолжается телемарафон, посвященный парламентским выборам 2014. Спасибо, что вы с нами. Сегодня украинцы выбирают первый после революции достоинства парламент. Накануне к гражданам обратился президент Петр Порошенко. Глава государства уверен, что выборы чрезвычайно важны для страны на этом этапе развития, и новый парламент сможет успешно воплотить план изменений, реализация которого обеспечит европейские стандарты жизни и достойное место Украины в мире. У, вас, У вас чрезвычайно широкий выбор. Власть обеспечила честную, конкурентную, свободную и прозрачную избирательную кампанию. Она полностью соответствует европейским стандартам. Прошу, выбирайте по совести. Помните, что голосование за деньги отныне является преступлением не только для тех, кто покупает, а и для тех, кто продает. Голосуйте за Украину, соборную, единую, неделимую европейскую. Слава Украине в Центральной избирательной комиссии продолжает работу наша съемочная группа. Узнаем, какая сейчас там обстановка. С нами на связи Оксана Прышка. Оксана, рассказывай, какие новости у тебя. Буквально только что с короткой сводкой новостей выступил председатель Центра избиркома Михаил Ахиндовский. Он сообщил, что через два часа после начала голосования у Центра избиркома мало э, оперативной информации, что назвал хорошим признаком, потому что, как правило, в первые часы после начала голосования в ЦИК э, приходит информация только о чрезвычайных ситуации, э, ситуациях. Таковых немного, но они есть. В частности, э, на 135-м избирательном участке. 135-й избирательный участок в Одессе открылся не своевременно, по банальной причине, потому что члены избирательной комиссии сегодня забыли перевести часы. Ну и неприятная ситуация случилась на 46-м 46, на 46 избирательном участке в Артемовске. Там члены избирательной комиссии испортили буквально все бюллетни, неправильно поставив отметку напротив выбывшего депутата, тем самым лишили права воли более, более тысячи избирателей, за что, по словам председателя ЦИК, члены этого избирательного участка будут притянуты к ответственности. Ну и также, по словам Михаила Хиндовского, начинаются открываться зарубежные избирательные участки. Открыто на данную минуту 34 из 112. Напомню, сегодня Украина восьмой раз избирает Верховную Раду. Сегодня выборы пройдут на 100... 98 из 225 избирательных участков на 15 избирательных округах Донбасса они вообще не состоятся, в частности пройдут только на 12 из 21 в Донецкой области и на 5 из 11 округов в Луганской области. Всего Верховного Раду в этом году будет избрано вместо 400. 400... 50 депутатов, только 423 право, право за депутатский мандат выбаривают сегодня более 6 тысяч кандидатов. Они будут избираться по старой системе пропорциональная часть пойдет по партийным спискам 29 политических сил, а часть по одномандатным округам. Результаты голосования председатель Центра сберкома Михаил Ахиндовский пообещал сообщить вечером в среду 29 октября, либо же на следующий день утром 30 октября в четверг. Спасибо, Оксана, за свежую информацию. Следим за событиями вместе. Это был наш корреспондент Оксана Прыжка. Она находится в ЦИК и ждем от нее новых включений. Служба безопасности Украины опубликовала электронные адреса интернет-ресурсов для фото и видео доказательств о на нарушениях во время выборов в Верховную Раду. При службе ведомства отмечают, что загружать материалы можно с 7 часов утра. Обращения будут приниматься от избирателей, журналистов, волонтеров и мобильных групп общественных наблюдателей. В СБУ немедленно отреагируют на подобные факты и примут меры совместно с другими силовыми ведомствами. Ну и тщательно проверять всю поступающую информацию призвал представители СМИ, спикер Совета нацбезопасности Андрей Лысенко. По данным СНБО, в день выборов ожидается вброс огромного количества неправдивой информации с целью запугивания людей. Лысенко призвал СМИ распространять только проверенные данные. Напомнил, что сегодня круглосуточно работает инфоцентр СНБО и пресс-службы силовых ведомств. 8 часов утра все избирательные участки открыли свои двери для украинцев. Активность избирателей наблюдается с самого утра. Уже за несколько минут до начала работы перед дверью одного из участков в Соломенском районе Киева около сотни человек. А в 9 часов утра по подсчетам работников избирательной комиссии количество проголосовавших приближается к трем сотням. Много людей приходило, проверяли себя, если в списках, да, многие писали заявления, если нет в списках. То есть, ну, конечно, не стопроцентная будет явка, это понятно, да, но я думаю, что если у нас 2314 избирателей, ну, вот, может, даже больше половины проголосуют сегодня, за сегодняшний день. Пришли для того, чтобы изменить что-то в нашем, так сказать, государстве. Если я не проголосую, то это... Будет на руку тем, кто мнению не симпатичен. Ну, о том, как проходит голосование в регионах, расскажут наши коллеги из областных центров страны. С нами на телефонной связи Днепропетровский и журналист Дмитрий Вронский. Доброе утро, Дмитрий. Витаю. Как проходит голосование в вашем городе и какова явка людей? А, взагалі всі участки відкрилися вчасно, а, люди приходять в гарному настрої. Порушення як такових не зафіксовано лише у першотравенську у сьомій годину годині ранку загорілася школа, будівля школи, в якій знаходяться участки 20, 913 та 20, 912. Та пожежні потушили пожежу до відкриття участків. Зараз там все гаразд, все працює. Люди приходять, як я вже сказав, у гарному настрої. Явка не дуже поки що велика. Всі бажають аби нарешті настав мир в Україні. Люди, які б там відмовились голосувати, таких ми не зустріли. Більшість з них приходила родинами. Ну, кроме хорошого настроєння у людей, каково ожидання українців? А вони вважають, вони бажають, щоб в Україні щось змінилося. А нам довелося поспілкуватися з бабусю, яка сказала, що я хочу, аби мої онуки жили краще ніж я. А взагалі всі бажають миру. Что ж, спасибо, Дмитрий. Это был Дмитрий Вронский из Днепропетровска. С нами на связи. Мы продолжаем следить за тем, как проходит голосование в регионах. И следующее включение будете видеть в, нас в следующих выпусках. Первыми голосовать на внеочередных выборах Рады начали украинцы в Австралии. На зеленом континенте создана участковая избирательная комиссия при посольстве Украины в столице Канберри. На нее смогут отдать свой голос более двух тысяч украинцев. После Австралии к голосованию приступили наши соотечественники, проживающие в Японии, Южной Корее и Малайзии. Для них избирательные участки открылись в два ночи по Киеву. Всего к этому времени заработали 34 заграничных избирательных участка из 112. В России можно отдать свой голос голос в шести городах. Это Москва, Санкт-Петербург, Нижний Новгород, Ростов-на-Дону, Новосибирск и Екатеринбург. Украинские красавицы призывают наших соотечественников за границей прийти и проголосовать. Иностранную избирательную комиссию в Чикаго возглавляет финалистка конкурса красоты «Мисс Украинская диаспора-2013» Ульяна Сидор. Девушка родом из Львова. На минувших президентских выборах она была заместителем председателя комиссии в Чикаго. Украинская красавица активно занимается в США благотворительностью, общественной деятельностью. В августе она снялась в тематической фотосессии «Крым». Это Украина. Таким образом, украинцы за океаном выразили свою поддержку крымско-татарскому народу. За парламентскими выборами в Украине следят более 2300 международных наблюдателей. Команда экспертов в нашу страну отправила 21 государство и 20 международных организаций. В частности, парламентская ассамблея ОБСЕ, Советы Европы и НАТО. Центральная избирательная комиссия зарегистрировала 27 официальных наблюдателей от Европейского парламента и 211 от Канады. Наиболее внушительную делегацию, более 600 наблюдателей, прислала Организация по безопасности и сотрудничеству в Европе. Это экстраординарные выборы во многих отношениях. Парламентские выборы проходят в условиях, когда часть страны незаконно аннексирована Россией, а в другой части ситуация похожа на военную. Кроме того, есть сотни тысяч вынужденных переселенцев внутри страны. Чисто административный вопрос. Смогут ли они все проголосовать? Также проблемой является безопасность. Смогут ли люди проголосовать в тех областях, где проводится АТО, и ситуация является не совсем безопасной. Накануне выборов подразделения сила ТО перевели на усиленный режим службы, сообщили в Совете нацбезопасности. Правоохранители и представители спецслужб будут обеспечивать безопасность избирателей, членов комиссии на всех этапах. Ожидается, что на избирательные участки в Донецкой области придут около полутора миллиона граждан. Ночь на Донбассе прошла спокойно, подразделения наших военных не обстреливались. Бойцы АТО в усиленном режиме обеспечивают общественный порядок, в том числе на избирательных участках охраняют и обороняют стратегии стратегические объекты. Донецкий аэропорт, районы близи Дебальцева, Мариуполя и Смелого находятся под контролем сил АТО. По данным пресс-центра операции, боевики продолжают активно использовать беспилотники для разведки наших позиций. Но в некоторых районах силовики обнаруживают и обезвреживают огневые точки снайперских групп боевиков. Сегодня террористы готовят в зоне АТО вооруженные провокации под видом бойцов батальона спецназначения МВД, сообщают Министерство Министерстве внутренних дел Украины. Из захваченного боевиками Новозовска в штаб антитеррористического центра поступила оперативная информация о том, что там замечены несколько КАМАЗов с опознавательными знаками АТО. На этих автомобилях передвигаются люди, одетые в камуфляжную форму с нашивками батальона, Азов и Айдар, говорится в сообщении. На Азовске нет и не может быть украинских бойцов, подчеркнули в ведомстве. Вместе с тем, в рубежном Луганской области боевики запугивают местных жителей, сообщают в МВД. Там милиция обнаружила около двух сотен листовок, адресованных пенсионерам. Террористы угрожают в случае голосования за некоторых кандидатов оставить пожилых людей без пенсии. В министерстве предупреждают о возможных провокациях и призывают население, прилегающих к зоне АТО районов, быть бдительными, не поддаваться на провокации и не паниковать. Более двух тысяч правоохранителей обеспечивают общественный порядок в Донецкой области. Во время проведения внеочередных выборов в Верховную Раду Украины сообщили в пресс-службе МВД. Им помогают 200 бойцов спецбатальонов и более 70 военнослужащих вооруженных сил. Дежурство во время голосования будет осуществляться круглосуточно и посменно на 1082 избирательных участков области. Также волеизъявления контролируют общественные организации представители крупных предприятий. Обеспечивают порядок и спасатели. Сегодня на дежурство вышли около семи с половиной тысяч сотрудников госслужбы по чрезвычайным ситуациям и две тысячи единиц спецтехники. Четыре с половиной тысячи человек непосредственно на избирательные участки по всей стране. Еще три тысячи будут патрулировать в населенных пунктах Украины. В Киеве области дежурят более 700 спасателей и 180 единиц спецтехники. Ну и в воскресенье Украина перешла на зимнее время. В 4 утра стрелки часов перевели на час назад. Вместе с Украиной около 80 стран мира переходят на летнее и зимнее время. А вот некоторые из бывших республик Советского Союза, Узбекистан, Таджикистан, Туркменистан, Грузия, Казахстан, Киргизия, Армения отказались от этого. Не перевели стрелки часов и в Донецке. Об этом сообщила пресс-служба Донецкого горсовета. Мы продолжаем телемарафон, посвященный парламентским выборам 2014. Оставайтесь с нами, впереди еще очень много интересной информации. До встречи.